Привет, Фортуна! Привет, Флора! Что рисуешь? Вот! Лес и дом. Пойдем гулять в лес. Лес! Ура! Идем! Листики! Фортуна! Фортуна! Ау! Я тут! Фух, нельзя так. Ладно! Ух ты! Хочу тут жить! Да, Нельзя тут жить. можно! Ладно. О, построим дом. Ой. Вот. Собираем. Ага! Вот так. А крышу? Вот. Оба. Дом готов? Не совсем. Раскрасить! Мгм. А посидеть? А вот. О! Спасибо! Надо еще... О! И Ой. все, можно жить. Здорово. Ой. М-м. Мгм. Все. Ура! Ветер! Ветер! Флора! Холодно! Хочу домой! Вот это надо убрать.
В лесу ничего нельзя оставлять. Хорошо. Все? Еще домик. Ой, все собрали. Мы молодцы. После нас все чисто. В лесу хорошо, но жить лучше дома. Идем домой. Опа! Привет, Фортуна. О, привет, Флора! А что ты читаешь? Вот. Здорово. Я тоже хочу сокровища. А какие сокровища? Цветные камушки. Ой, ой! А у меня таких нет. Не грусти. О, сейчас. Смотри. Карта сокровищ. Карта сокровищ! Ура! Открываем. О, сокровище тут! Правильно. Идем за сокровищем. Идем! Вон. Это тут! Да! Кажется, да. Ищу сокровища! Ничего нет! Лейка! Молодец, Фортуна. О! Сработало! Оп! Еще карта! Вот! Пойдем. Мы на месте! Фу, сколько мусора. А сокровища нет! Давай уберем мусор. Давай!
почти у цели. Ура! Сокровище! Идем быстрее. Ага. Сокровища тут! Используй лопатку. Ага. Это не сокровище. Сокровище внутри. Его надо добыть. Идем за инструментами. Будем добывать сокровище. Начинаем! Розовенький. Молодец. Хочу еще. Давай. Беленький. Беленький. Синенький. А я нашла рыженький. Достаем остальные. Давай. Все нашли? Да. Ты сама нашла сокровище. Ура! Хм. А это нужно убрать. Мы молодцы. Все. А мусор отнесем на переработку. Если нравятся мои камушки, ставь лайк. И подписывайся на канал Песенки Фортуны!